Всем привет, это мой друг Вова. Он смешной. И я смешной. Вот. Данный видеоряд может содержать нецензурную лексику. Будьте осторожны. Че ты робишь? Чё? Чё? Что ты робишь? Что ты орёшь? Что? Ты дебил, блядь. Мне кажется, если я это на ютубе покажу, можно даже не замазывать, знаешь? Куда летим? Угадай. Как? Короче, я не договорил тогда, типа. Ну. Чё? Да я не помню уже. Дебил. О, Школа. быстро строители пришли. Ебать, а чё их трое, я не понял. А чё их пятеро? Одного не ждут. Саша их А можно не лагать, а девятеро. можно не лагать, а можно не лагать, а можно не лагать, а можно не лагать. Трое Можно из не дворца, одинаково с лица. Бля, Можно не лагать, а можно не лагать. Саша, мне... Я сейчас 8х на Скорпион надену. Вова, тихо. О, Саша, у меня есть оружие. Я рад за тебя. Угадай, какое. Обосрал. Скорель. Охереть, иди защищай меня, не хочу. Ой, ну СКС не типа. Бля, мне надо... У меня СКС 8х, тихо не нашел. Красиво. Другой. Да, видно. У меня Сюзи. Сюзи, бля. Ты по кому? Где? Да где? Откуда? Да где? Один спрыгнул, Саша. Куда? В какую сторону? В окне один. Пошел нахуй! Понял. Ну не в дом же, Саша. Очень. Ну зажал мне его, добей. Куда ты бежишь? А чё с сервером? А чё с сервером? Чё? Почему опять зарядиться не могу? А чё все зависло? А, Вов, это супер игра. Чего? Ты ожил? Ну да, я живой, типа. Стоп, а ты где сейчас? Я бегу. В смысле, куда бежишь? Я не знаю, А, чё что? все представляют, куда это что происходит. Что произошло? Алло? Вова, ты двигаешься? Нет, стоп, секунду. Меня телепортирует назад. Меня тоже, меня в будку телепортируют. Я только что по челику целую обойму Сузива в упор зажал. Я дверь открыл на расстоянии километра. А где челики? Что происходит? Да как? Чё? А, ну конечно, у него отлагало, Саша. Не вижу его, он за машиной стоит. Мне где? Да в смысле? В смысле? Ты понимаешь, у меня когда лагало, я выстрелил целую обойму Сузи в упор. Я думал, то, что у меня отлагало, все вернулось назад, и у меня типа патроны были. Я беру УЗИ, а патронов ноль! Так, Вова. Вова. Изображаем взрослых. Прикинь, блядь, пиздец, на работе сегодня, типа, ну, расставляю эвакуаторы, типа, блядь, одного дауна. Ставь лайк, если расставляешь эвакуаторы. Однажды раз, лет 4-5 года назад, я расставлял эвакуатор. Саш, мне не капец, Саш, мне не... Занято нахуй!
Я пацану дверь, по-моему, взорвал. Осторожно, тебя кончу. Не Саня, понимай. Я... Пиздец. А что с рюкзаком? пиздец, Саша, просто пиздец. Стой, я должен буду пройти 100 дверей, чтобы тебе пикчу отправить. Нет, спасибо. Да. А, все, уже не надо, Андрей. Ну, ты пытался. Ой. Ой. Это я сейчас вырежу, если что, на заднем плане сделаю такую тему, мол, типа, это Вова, он пытается найти себе девушку. Такой... С одной стороны, я думаю, это нахер не надо. С другой стороны, он очень сильно хочет Зянку. Не курит, не пьет, не матюкается. Я знаю, кто ты. Кровосися. Ну, помнишь, она типа, ну, помнишь, когда я говорил цветочек и обезьяна? Нет, это я не записывал. Ну, она мне отправила, типа, с сладких снов цветочек и обезьянку, которая глаз закрывает. Это я все уже, да? Это да, все Финал? нашел. Да, всё. Каждый день. Она. Можно ради нажать? Все. Мгм. Смотри, слышишь, смотри, посмотри. Не, посмотри, посмотри на меня, пожалуйста. Видишь, какое расстояние тут между челиками, я не Да. могу. Пиздец. Ну это ж папка. Саш, помоги. Бью его, давай. Мучи. Уйди. А я пролез. А, нет. Кстати, я сегодня фул пани посмотрел. Пиздец. Тебе, блядь, заняться было нечем, ты филпаник не смотрел. Одна нога здесь, другая там, блядь. Нет, я типа... Помнишь, когда ты утром типа сказал музыку слушать пошел, я такой типа играть не игрался за сегодня. Пойду подрочу. Ну чё ты встал, Так, пошутил про дрочку, все, можно вычеркивать. Подожди, сейчас просто звук такой был, какой-то трели вычеркнул ручку. Ты подожди, реально звук. Блокнотик? Это я ногтем Саш, у меня есть гениальная идея. Что, съебаться из рожка? А, Саш, идея не прокатила, идея не прошла. ты хотел на вышку приземлиться? Нет, А что? я хотел там типа залутаться, найти и убивать всех сверху. Угу. Ну я понял. План переход пошел пиздец. Да. Я не договорил. Ну типа я сегодня недавно Сегодня, ну недавно. Только не 4-5. недавно, короче, с этим. Ты можешь не заново рассказывать. Заново рассказать. Нет. Давай уже рассказывай. Давай, Иван. Ну, короче, недавно с другом типа пообщались. Не беги никуда, Саша, я рассказываю пока что. Давай рассказывай. Я обратно. Покажешь. Недавно с другом, короче, ну, типа общался. Нихуя стекло. Давай рассказывай. Недавно с другом общался. Я понял.
Тут шлем, Саш. Ну давай рассказывай. Недавно с другом общался. Батя, а чего у меня брони нет, и шлема нет? Давай быстро рассказывай. Нет, не, потому что у меня типа Да брони давай шлем рассказывай. есть, а Не у меня- посрать, давай рассказывай. Короче, нет. Подожди, дай угадаю. Ты понял, Недавно с что другом это? общался. Как ты угадал? Не знаю. Ну, короче, я Недавно с ним общался. Недавно общался. Ты можешь мне, пожалуйста, повторить, что я хотел сказать? Thanks not dead, понял? Ага, давай. Недавно, короче, Ну с другом вот, Мы общался. общались, и он мне типа, да заболит ее лицо, я хочу. Куда полез? А тут окно есть? Я не знал, что тут окно есть. Так, рассказывай. Она... Ну ты рассказывай, ты уже бесишь. Я никогда не замечал, что здесь окна есть. Рассказывай. Ну, ты с ним общался, типа, сказал то, что, типа, вот мы там все встречались месяц, короче, типа, там месяц она из Беларуси, и я такой, типа, а чё сосна телок? Он такой, да не, я, типа, скоро хочу расстаться с ней. Он мне скидывает, она там, ну, типа, страшная, жирная, что пизда, блядь, типа, прищавая. Ты можешь меня Ты смотреть? мне рассказываешь историю, где потом он, типа, сказал тебе то, что да я только ради секса, типа, да, а потом, типа, брошу ее, да? Ты мне это уже рассказывал, да бич. Нет, там они, нет, заново. Да какой заново, девочка, я не выдержу этого. Просто иди нахер. Ну, все, погнали в зону. Как где? Ты сделал 0 кило, да? А ты прям миллиард. Я 0 сделал. Ну ладно. И мы вышли Близко, из согласись, Росстата. ну, как бы. У меня есть семка, у меня есть коряк с глушителем. Все, мы можем сказать, что мы заняли рожок и вышли из него целыми невредимыми. Ты- Ну, не было ни одного килла. Чувствую, сейчас будет. Ты, блядь, по мне стрельнули? Это по мне стрельнули, или по тебе. Я не знаю, я смог кинул, чтобы прийти. Он там где-то. Ну, я понял, проверяй, прошел. Ну, это косая дура. Так как я не... Идем. Блядь, Сташа. Пиздец. Сташа. В сейве. Один в доме там, где мы утали. Нокнул его. Понял, красиво. Все, валим. Пока есть время, давай валим, пока есть время. Понял. Это чехарда. Чехарда, да? Это Казахстан, да? Казахстан, да? Давай построим город в Майнкрафте, назовем его Чехардан. Для создания контента ты должен бежать справа, так, чтобы я тебя видел. У тебя микрофон лагается в Дискорде. Да мне посрать, я спортсмен. В Дискорде лагает. Я спортсмен. Там мотоцикл, там мотоцикл, там мотоцикл, там Всё, уже не мотоцикл, там лагает. мотоцикл, там мотоцикл. Пацан, в упоре. Если я... да Лагает чё? микрофон. Я понял, давай. Да. Старший, ты пиздец, не отвлекающий маневр делает. Понял. Что это за дауны, слышишь? Они сейчас по кому стреляли? Почему они на нас перевелись? Потому что это аниме. Потому что ты, может, бежал с краем дороги, и тебя было заметить просто как слона, блядь, в пустыне. Давай, Нет, он выйди. тупо на меня пересмотрел и все. М24. Но у меня скары ДП, я понял, что себе. У меня в прошлой катке была МК и ДПП. Соседей был. Выгляни в окно еще раз. Дура сраная. Попробуй стильно. А как подняться? Ну теперь я знаю, что я... Теперь я знаю, что я ворошиловский стрелок. У тебя же есть аптечки, да? Нет, у меня нихуя.
Ну, значит, сейчас будет. Бери шлем тут. Возьми. валяется, ну. Возьми наушники. Ты вот так! Ты вот так! Я же в курсе, у меня 4 аптечки. Ты такой! Писем сюда ко мне. Вот, на, возьми шлем. Вот, нормально. Это твой экспа. У тебя слишком тяжелые шутки. Их нельзя употреблять в большом А. количестве. А? Че забей. Все, сори, всем спасибо, я устал. Там, типа, лайк, знаешь, где находится, подписка тоже. Давай, дерзай.